Вот просто водичкой вот так это и промазываем. Дырень такую. Мне кажется, если ее расковырять, тут просто пол стены отвалится. Ну, что вы хотите? Дом 1932 года постройки. Вот этой грунтовочкой мы промазываем стену. И что должно произойти? Чем нам... Она должна вот так вот сейчас сомкнуться. Мэджик, да? По Марвелу мы идем, придумывать народное. Ну вот упорно человек не хочет вызывать специалистов. Все, начитался. Сейчас будет сам что-то тут колдовать. Ну посмотрим, что из этого выйдет. Не отвалятся у нас потом обои.